Добрый день, дорогие мои подписчики! Приветствую вас на канале Проще не придумаешь. Сегодня мы поговорим о пользе луковой шелухи. Польза и вред отвара из луковой шелухи. Приготовим сегодня отвар. Луковая шелуха сама по себе богата по содержанию множества полезных химических веществ, витаминов, органические кислоты, содержит кверцетин, микроэлементы, большое количество йод, цинк. Польза луковой шелухи содержится в ее волокнах, которые понижают риск болезни сердца, рака, желудочно-кишечного тракта. Луковая шелуха – это покровные чешуйки луковицы, которые подвергались старению. Она содержит натуральные антиоксиданты. Это полезные вещества, защищая организм от негативного воздействия окружающей среды. Польза луковой шелухи заключается в том, что может воздействовать положительно на все органы системы. Сейчас мы приготовим отвар с луковой шелухи. Нам потребуется луковая шелуха, измельчить нужно. Берем 2 столовые ложки измельченной луковой шелухи. Примерно. Можно чуть больше взять, чуть меньше. Возьмем чуть побольше, чтобы был отвар более настоянный. Данный отвар ложечку оставляем, чтобы банка не лопнула, так как при заливании кипятка в пустую банку банка может лопнуть. Положим стеклянную железную ложку и лопнет. И заливаем примерно пол-литра кипятка. 400 грамм так-то, мы сделаем это на глаз. У нас литровая баночка, нальем чуть поменьше половины. Немного даем настояться. Завариваться, по идее, как чай, по сути. Данный отвар очень полезен от сухого кашля. Отвар охлаждаем при сухом кашле, если вы хотите лечить сухой кашель данным отваром. Так как отвар вообще более полезен от 100 болезней считается, сейчас разберем конкретные случаи, то есть более популярные. От сухого кашля отвар применяется, то есть его охлаждаем, отфильтровываем и потребляем в теплом виде по 1/4 кружки. То есть, грубо говоря, по 50 мл трижды в день, 30 минут до приема пищи. При употреблении такого в течение, грубо говоря, 5-7 дней, то есть сухой кашель исчезает. Так, при стоматите данный отвар также процеживаем, отфильтровываем и тепленьким полощем рот каждые 2-3 часа. Стоматит начинает отступать. Также при простите аденоме применяется отвар. Приготовление аналогичное. То есть ничего не меняем. Рецептура та же. 2 столовые ложки измельченной луковой шелухи. Измельчаем, ложим. Заливаем 400 грамм кипятка. Даем настояться. Употреблять только в теплом виде. Горячим не рекомендуется. При простите также потреблять только нужно по 1 кружке дважды в день до приема пищи. На протяжении 30 дней при простатите применяется, то есть потому что эффект, конечно, не как от антибиотиков, моментально там 3-5 дней и излечивается человек, а народное средство употребляется положительное время. Можно лечить также бородавки, применялись в древности, применялись исчезновение бородавок. Берут 2 столовые ложки раскрошенного сырья, то есть крошим, измельчаем луковую шелуху, 2 столовые ложки. Также завариваем кружкой кипятка, поменьше, 200 мл, только 2 столовые ложки, не 400 мл, как от кашля и при простатите, а 200 мл, чтобы был более настой, более концентрированный. Даем отстояться, профильтровываем и там ваточку смачиваем и протираем бородавки. Бородавки также будут проходить в дальнейшем. Вот здесь вот у меня уже, так как сам также использую, применяю в профилактических целях, потому что
отвар очень полезен. Не только при лечении, но и профилактике. Примерно отвар настоялся, вчера был заварен, сделан. Вот такого цвета получается. Вот такой, я бы сказал, темно-красный цвет, даже коричневатый. В зависимости тоже, какой лук используется. Шелуха бывает красный лук, соответственно. Обычный лук, цвет, то есть оранжевый, желтый. То есть в зависимости, какая шелуха будет применяться, будет цвет. На вкус горьковатый, потому что он настоялся. Лук отдает вкусовые качества небольшие, но горечь такая не сильная, то есть пить можно спокойно. Так что вот такой рецепт сегодня я вам рассказал. Большое спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, делитесь. До свидания. Да, также, уважаемые подписчики, хочу объяснить, что имеются противопоказания у применения данного отвара для лиц с аллергическими реакциями. Не рекомендовано использовать лечебный отвар луковой шелухи лицам, которые находятся на строгой диете, с острыми заболеваниями желудочно-кишечного тракта, при повышенной свертываемости крови, так как содержит кверцетин, очень полезное вещество, но он способен сгущивать кровь, поэтому не рекомендуется. Также применение луковой шелухи в комбинации с сильнодействующими лекарствами не рекомендуется. В любом случае стоит отметить, что во время вынашивания плода, когда, допустим, девушка беременна, отвар можно употреблять, но лучше проконсультироваться со специалистом. И при применении лекарственных препаратов, перед применением лучше проконсультироваться со специалистом. В любом случае, когда той или иной рецепт используете, консультация с врачом, специалистом всегда более полезна. Польза сменяется негативным действием, если употребляется алкоголем. То есть алкоголь пользы для вашего здоровья не принесет. Спасибо за внимание. Надеюсь, будете использовать данный рецепт и будет он вам полезен.